Обстреляли, приходы реактивной системы огня начались с попадания в нашу третью лесопосадку и сместились потом в сторону села Широкина через кладбище дальше. Ну, как мы видим, от попадания вороночка. но они вперёд у них только выкапываются. С я начну отстрел. За кадром. Осколок боеприпаса. То, что прилетает сюда. В своєчасно, як я кажу, була подана команда, люди перебували в укритті в індивідуальних засобах захисту, тому під час нанесення вогнового ураження незаконними збройними формувань не було завдано жодної шкоди нашим Збройним силам на щастя.